Здравствуйте. Вот очередная купель отправляется заказчику с лиственницы. Большая купель. Монтаж будет происходить на месте. То есть сварка полипропилена, полностью сборка обратно. Потому что проемы у него маленькие. Всего на 60. А купель шириной 84. Все будет отдельно собираться, склеиваться на шканты, обруч, вариться полипропилен. Вот так выглядит разобранная купель.